Эй, всем привет! С вами Аника, и я сейчас иду на статую Большого Будды, и почему-то сейчас идет дождь. Ну, хотя это логично, но немного нелогично, потому что сейчас конец декабря. Ну да ладно. В общем, мы сейчас от отеля куда-то шли по каким-то дорогам, которые непонятные, по которым мы шли. Это мой дядя, помахай ручкой. Да, вот он с картой в руках, потому что без карты мы бы заблудились. А я бы, если бы шла одна, я бы и с картой заблудилась. Я же знаю себя. Ну, в общем, вот, мы сейчас идем по какой-то штуке. Да, я не знаю, что это такое, но вон там что-то есть. Сейчас я выключу фронтальную камеру, чтобы вам было лучше смотреть, что тут вообще происходит. Но понятно, что через камеру это не те ощущения. Ой, что это за картинки? Прикольно. Ну, в общем, ладно. Здесь, в общем, все такое красивое, золотое. Сейчас я выключу камеру и включу обычную, выключу фронтальную, в смысле, включу обычную камеру, чтобы вам было легче видно. Да, дождь, кстати. Нет, это мы под деревьями, поэтому такой дождь. Ну ладно, сейчас все интересно пропустите, давайте. Вот, тут вот такое вот все красивое. Это какие-то картины. Это что-то, я не знаю что, но мы сейчас посмотрим, что вот здесь вот. А потом поднимемся. Это что такое? Да я посмотрю. Там пусто. Это какая-то канава. Блин, я сейчас, мне кажется, упаду в белой футболке. Все такое скользкое. О, какие олень. Зачем тут олень? Смотрите, это олень. Что тут делает олень? Вот такие рога. О, круто. Это прям Джеймс Поттер. Вот, мы теперь поднялись на лесенку. Да, это такая лесенка, вон она там. И там сзади Будда. Я не знаю, видно вам его или нет, но, в общем, он там есть. А это такой большой-большой дракон. Да, в общем, сейчас мы поднимаемся по этим ступенькам. Я надеюсь, что я не споткнусь и не соскользну. Потому что дождь, кстати, закончился, он уже не идет. Вы, наверное, видите, но, по крайней мере, то, что на камеру не капают капельки. Да. Я не знаю, капали капельки или нет, но, может, вы просто так увидели там где-нибудь в лужах отражение. Но, в общем, знаете, что сейчас он не идет. Да, сейчас все хорошо. Вот, а мы уже почти поднялись. И вот уже этот большой Будда. Сейчас я опять же также включу камеру, чтобы вам тоже было лучше видно, и не только мое лицо. Да. Вот. Сейчас я включу камеру опять. Она это включена. Но я переключу другую. Короче, вы поняли. Вот это мое божество. Это божество тех, кто родился в пятницу. Я родилась в пятницу. Кого? Да, я показывала. Вот, Friday. Вот, Friday. И что-то на тайском, на китайском, на арабском, не знаю что. Такие цветочки красивые, да. Вот. А это вода. Я видела такую же воду, вот такую вот воду. Я видела на массаже, да. Делали массаж моей бабушке и моему дяде. Там такая же вода была. Вот тут еще всякие разные божества. Вот это и вот это отличается только тем, что у них руки другие. Как круто! Среда и пятница. О, а тут два, что ли? О, круто, это две среды. Может, еще есть вторая пятница? Это что за дядька с бородой? Это Donation Box Make Merit Up to Believers. Я не знаю, что это такое, ну да ладно. Да, не знаю. В общем, вот. Вот это кошка. Вы видите, да? Вот она, это кошка.